эфире новости экономики на Якутия-24, в студии Нургуяна Иванова. На очередном заседании правительства Якутии рассмотрели итоги социально-экономического развития региона за первую половину этого года. Так, валовой региональный продукт оценочно составил 401 миллиард рублей, оценка ВРП 3,5%. Индекс промышленного производства составил 105,1% по отношению к соответствующему периоду 2017 года. Отмечается сохранение стабильного роста темпов добычи полезных ископаемых. Валовая продукция сельского хозяйства за данный период в этом году составила более 4 миллиардов 556,5 миллионов рублей. Тем самым показатель увеличился на 0,7%. Надо сказать, что в целом основные макроэкономические показатели в республике положительные. Отмечается рост валового регионального продукта, промышленного производства, инвестиций в основной капитал. Все это были планируемые, прогнозируемые, положительная динамика. Но при этом нужно сказать, что впервые у нас за 3,5 года падения отмечается рост реальных денежных доходов населения. Это очень положительный признак того, и связано с большей степенью с ростом заработной платы, особенно в бюджетной сфере. В бюджетной сфере надо сказать, что средняя заработная плата увеличилась на 21% в среднем по всем учреждениям бюджетной сферы. В Якутии установили величину прожиточного минимума за второй квартал 2018 года. Она сложилась в размере 16 463 рублей в расчете на душу населения. Величина для трудоспособного населения составляет 17 457 рублей, для пенсионеров 13 226 рублей, для детей 16 906 рублей. Стоимость продуктов питания в целом по республике увеличилась на 0,2% и составила 7301 рубль. В первой зоне, куда входят Северные Улусы, города Удачный и Айхал Мирнинского района, отмечен рост на 0,3% или на 28 рублей. Во второй зоне рост составил 0,2% или 15 рублей. Среди городов и районных центров, в которых осуществляется статистическое наблюдение за потребительскими ценами, наибольшая стоимость продуктового набора зарегистрирована в Зырянке – 9861 рубль. Наименьшая по-прежнему в Нерингре – 6395 рублей. Правительство Российской Федерации утвердило программу по подготовке кадров для ключевых отраслей экономики Дальнего Востока и поддержки молодежи на рынке труда. Целью программы является подготовка необходимого числа специалистов со средним профессиональным и высшим образованием для замещения созданных на Дальневосточном федеральном округе новых рабочих мест. Кадры для экономики региона будут готовить в 20 организациях высшего образования, расположенных на территории Дальнего Востока. Планируется создать структурные подразделения 6 ведущих российских образовательных организаций высшего образования в субъектах федерации, входящих в состав Дальневосточного федерального округа. Подавать заявление на получение субсидий на оплату жилищно-коммунальных услуг теперь можно, не выходя из дома, на портале государственных и муниципальных услуг республики e-yakutia.ru. Это поможет решить самые важные вопросы с государством и значительно сэкономит время. А напомню, что агентство субсидий предоставляет гражданам две госуслуги – субсидии на оплату ЖКХ и компенсацию расходов на уплату взноса на капитальный ремонт. Достаточно это просто и удобно. Человек по подтвержденной учетной записи заходит на этот портал, выбирает наши государственные услуги, подает заявление, скрепляет документы, и через 10 календарных дней он должен получить результат либо положительный, либо отрицательный, либо же документ на стадии приема заявления, он может быть дополнен, истребованы дополнительные какие-то документы, если возникают вопросы по полноте комплекта документов. Более 100 молодых семей, проживающих в промышленных районах Якутии, получат сертификаты на улучшение жилищных условий. Такое решение для семей Алданского, Ленского, Мирнинского и Нерунгринского районов приняла правительственная комиссия Якутии.
Также утверждены списки якутян-получателей социальной выплаты, нуждающихся в улучшении жилищных условий и вставших на учет до 1 января 2005 года. В списки включили 2 получателей из числа ветеранов боевых действий в Алданском районе, 1 ветерана боевых действий в Ленском районе, 4 инвалидов и 1 ветерана боевых действий в Нерюнгринском районе. На ремонт культурных объектов Якутии из федерального бюджета выделили 15 миллионов рублей. Вдобавок финансирование идет из муниципального бюджета и силами спонсоров. Капитальные и текущие ремонты проводятся в 27 учреждениях культуры. Это утепление фасада, потолочного перекрытия. Помимо этого меняют полы и окна зданий, утепляют стены. Также ремонтируют системы отопления и электрические сети. В регионе также продолжается капитальный ремонт федеральной автомобильной дороги Лена. К 2022 году, к столетию образования Якутской АССР, одним из значимых достижений станет доведение автодороги Лена на всем ее протяжении до 3-й технической категории с капитальным типом покрытия. Высокие темпы строительства и ремонта дорог позволили повысить транспортную мобильность и качество жизни населения. Если ранее из Якутска до Алдана можно было доехать за 12 часов, то после крупномасштабных работ по реконструкции и строительству автодороги Лена время пути сократилось в 2 раза. А с Якутска до Нерюнгри с 16 до 10 часов, сообщили в региональном Минтрансе. Россия увеличила запасы золота на 26 тонн в июле в условиях усиливающихся санкций со стороны США. Об этом в среду сообщило агентство Bloomberg. Страна резко сократила объем вложений в ценные бумаги правительства США. Таким образом, Россия больше не входит в число крупнейших инвесторов в американский государственный долг. Россия находится в состоянии финансовой войны, она избавляется от американского доллара и закупает золото. Это защищает ее от замораживания долларовых активов и от санкций, сказал в интервью Bloomberg Джим Рикардс. Якутия представит на полях Восточно-экономического форума проект создания научного центра палеогенетики, который будет заниматься вопросами клонирования мамонтов и изучением генетической истории народов северо-востока России. Мы планируем создать научный центр мирового уровня по палеогенетике. Получили поддержку от правительства Якутии. В настоящее время не хватает средств на оборудование. На реализацию проекта необходимо около 400 миллионов рублей. Этот проект мы представим на Восточном экономическом форуме во Владивостоке, сказала исполняющая обязанности ректора Федерального университета Евгения Михайлова. Также ВУЗ планирует подписать на полях форума соглашение с вузами стран Азиатско-Тихоокеанского региона о расширении исследований в сфере изучения экологии, изменения климата и подготовки медицинских кадров. На этом у меня все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия 24.